Винтики выкрутил еле-еле. Некоторые из них вообще сорвались, я их еле вытащил. Так что осторожно выкручивать надо, иначе не достанет потом. Дальше снимаем коробку эту. Вот такая вот штука внутри. Что-то плохо-то видно, а? Нам нужен вот этот вот включатель. Вот он беленький. Короче, смысл в том, чтобы налить в него масло. Берем пузырек с маслом. Такую вот фигню. И очень-очень аккуратно капаем сюда. Все, можно закручивать.